Так, всем здравствуйте. Какой у нас сегодня закат? Закат, на самом-то деле, он идет прямо в облака. Он не доходит до горизонта. Если вот так вот его показать, сейчас я попробую немножко показать, как там солнце выглядит. Так оно выглядит. Отличный субботний день, прям очень теплый. Во второй половине солнца было в дымке, поэтому прям более комфортно так, не так жарко. Отличное спокойное море, теплая вода, прям почти курорт, короче, никуда ехать не надо. Ну и здесь на берегу, здесь народ везде, костры жгут. Вот, ну, политическая, так сказать, обстановка требует, конечно же, комментариев. То есть вот эти удары, вот этот мгновенный удар неожиданный Израиля по Ирану, он, конечно, был, то есть, с одной стороны, как бы ожидаемый, с другой стороны, все надеялись, что его не будет, потому что у Израиля есть ядерное оружие, соответственно. Иран тоже разрабатывает вроде бы ядерное оружие. Но пока, видимо, еще не разработал. Но у Ирана в то же время, во-первых, территория намного больше, чем у Израиля. Там на территории Ирана много различных гор. Там что-то где-то в горах, там каких-то, не знаю, прячут всякие лаборатории, заводы и пусковые установки ракетные. Вплоть до того, как я понял, там специалист рассказывал, что у них есть установки, которым даже шахта не нужна, которые просто пробивают. Ну, вот, насколько я понял, может быть, я не совсем правильно понял, но насколько я понял, что у них есть такие ракетные установки. Ракет у них там несколько тысяч уже Иран подготовил, поэтому массированный удар по Израилю он нанести может. И вот сегодня были сообщения, что он нанес массированный ракетный удар по именно пригороду Тель-Авива. Как он, Иерихон, что ли, называется, что-то такое. И, короче, там большие разрушения, опять же. Ну и здесь вот позиция какая, то есть Россия осудила удар Израиля официально, причем официально вот на самом высшем уровне, на уровне ООН, соответственно, указав, что была нарушена там статья там какой документ ООН, устава ООН, соответственно, то есть соответственно, в соответствии с международным правом Израиль не имел права наносить такого удара. То есть такой удар рассматривается как агрессия. То есть в данном случае, то есть однозначно есть агрессия. Ну, я вот как бы здесь сегодня свое мнение высказал, что я считаю, что все-таки за этим стоит все-таки не просто Израиль, а наверняка там все-таки стоят кто-то, то есть Запад явно стоит, то есть кто именно, трудно сказать, потому что как бы так, сейчас я костер обратно сложу.
А то он как-то он рассыпался прямо. Интересно. Вот. Сейчас его придется как-то складывать. И я продолжу, соответственно, этот спич свой. О. Как-то вот так. В общем, вот так все загородило. Весь закат. Собственно, костер продолжается. Вот. Стало все темнее, как-то темнее и темнее. Там справа голая компания, поэтому я вправо больше вести-то не буду.
Ну так вот все выглядит хорошо, так сказать, спокойно, красиво, фантастика просто, фантастический пейзаж такой, там лодки всяческие везде плавают, там вот такой вот цикатец, уже постцикатец, есть модернизм, а есть постмодернизм. И каждый человек выбирает себе, в чем он, где он. Там слева тоже люди сидят голые, поэтому тоже не буду показывать. Только вот так вот покажу немножко. Ну, наверное, хватит. Вот. Костер между тем разгорался. Ну да. Ну вот, соответственно, да, то есть наша, соответственно, тема про Израиль и Иран. Ну вот, все-таки у меня вот предположение такое, что все-таки Израиль бы на такой шаг, скажем так, со своего чисто личного решения не решился бы. Потому что, ну вот по оценке экспертов, скажем так, несмотря на то, что Израиль обладает ядерным оружием, при том при всем, то есть кроме, допустим, Ирана, там же есть арабские страны, которые довольно-таки богатые и так далее, и влиятельные, и там вся эта центр вот этот мировой нефти и так далее, Персидский залив там рядом. Ну, в общем, тема про то, что в самом-то деле один Израиль, он как бы против Ирана не факт, что потянет, скажем так, войну, вот, не заручившись поддержкой США. То есть, потому что там, естественно, в таких делах обычно проходят определенные консультации политические. И в ходе этих консультаций, допустим, дается уверение, например, со стороны США, что мы вас, допустим, поддержим там американский флот в Персидском заливе. Так проблема в том еще, что по американскому флоту в Персидском заливе Иран тоже может ударить, в том числе его, как это сказать-то, подопечные хуситы. Йеменские хуситы, у которых там есть тоже ракетное вооружение, которые постоянно как бы кошмарят этот американский флот. Там вот показывали, они вот потеряли не так давно 2 истребителя, по-моему, F-18, если я не ошибаюсь. Один из них был потерян, когда, ну, то есть это они не сбиты были, а потеряны просто. Один был потерян, когда американский авианосец делал маневр против ракеты, которая шла со стороны, ну, йеменских хуситов. То есть там видео показывали, там такая огромная махина, вот этот авианосец, у него походу там огромная куча мощностей, лошадей. И вот эта огромная махина делает разворот такой достаточно резкий, мощный. И это, конечно, выглядит круто. То есть вот эта мощь прямо, она чувствуется. Поэтому, да, и поэтому там все достаточно взаимосвязано. Какие-то есть там связи военные, политические. Так что, естественно, что кто-то все-таки, я считаю, что с чего-то ведомо все-таки это все было произведено, вот этот удар Израиля. Ну вот, и сегодня там, соответственно, ответный был удар Ирана. И, кстати, надо посмотреть его подробности. Я пока подробностей не знаю. Я знаю, что там большие разрушения. Но вроде бы по официальным данным там
всего 4, что ли, человека убили в Израиле. Ну, это, конечно, странно выглядит, как бы. Это как бы, с одной стороны, хорошо, что гражданское население не страдает сильно, не пострадало сильно. Там не тысячи убитых, допустим. С другой стороны, немножко странно, то есть, как бы, насколько разрушительны были удары. Там сколько зданий-то было разрушено, и, как бы, какой ущерб инфраструктуре был нанесен Израилю. Я еще посмотрю, но как бы почему удар Израиля осуждаем, скажем так. Ну, он не осуждается западными странами по политическим причинам, на самом-то деле. Все это знают, это все очевидно, потому что Израиль это вот, как это сказать-то, вассал Соединенных Штатов. Вот и все. То есть, значит, им можно то, что другим нельзя, соответственно. И, соответственно, допустим, целями террористов, вот эти вот, почему это террористический был удар Израиля, не военный удар, а террористический, потому что там уничтожались гражданские лица, допустим, те же самые физики-ядерщики Ирана, они, вообще говоря, не военные, если что. То есть и в условиях мирного времени уничтожения гражданских лиц это терроризм, вот по определению просто. Так что, по сути, вот Израиль, он просто сам использует террористические методы. Ну, то есть там, конечно, надо смотреть историю Израиля, как он там долгое время, конечно, у них было вот это противостояние с кто там, Хамас, что ли, там был. Я вот до сих пор путаю Хамас, Хезболла. Вот, которые со стороны Палестины атаковали-то террористы Израиль там, да. То есть долгие годы, и вот эта война вся с Израилем, это все такие вещи, которые, как сказать-то, то есть Израилю постоянно пришлось жить в какой-то такой опасности в том числе террористической опасности. Там какие-то террористические группировки, они постоянно долгие годы, десятилетия атаковали Израиль. В этом смысле, может быть, поэтому можно как-то попытаться объяснить вообще вот эту вот политику Израиля, почему он ведет такую жесткие удары у него, то есть сколько он в Палестине уничтожил людей, там тысячи мирных граждан погибли. По сравнению с Палестиной, Украина, она вообще в очень благоприятном состоянии находится. Ну, это так вот, если по оценкам тех же специалистов. Поэтому все очень интересно в этом смысле складывается. Берем два конфликта, начинаем сравнивать. И там такой вот как-то дисбаланс огромный появляется. Там с единственным объяснением, что международное право все свелось в итоге к тому, кого поддерживает Запад. Это вообще это нормальное международное право? То есть это международное право, не, скажем так, избирательное, которое действует. Вот вы враг США, допустим, и вам это нельзя. А вы друг США, и вам это можно. Ну, здесь, конечно, есть проблема. Интересно еще отметить, что, допустим, Путин сделал телефонный звонок Нетаньяху, что-то они там обсуждали. Не знаю, что они обсуждали, самом-то деле. Это очень интересно, на самом деле. Ну, что-то Путин Нетаньяху, наверное, и сказал. Потому что, ну, как сказать, ситуация сложная. Две большие страны там. Я вот не знаю, там как-то война-то тоже не будет объявлена, видимо. Потому что интересная пошла современная тенденция, что
вот обратите внимание, что войны как-то не объявляются в последнее время, как бы последние годы, последние десятилетия. То есть СВО, там, до СВО что-то было, там, допустим, с Грузией это был конфликт, 2008 год, это не было войной, там всего 4 дня было. Скорее была спецоперация, принуждение к миру там и так далее. И столицу Грузии не заняли, а могли. Так что, ну, то есть идея такая, что в современном мире каким-то образом вот настоящие войны почему-то не объявляются, не происходят. Вот, то есть когда одна сторона другой стране объявляет войну и идет полномасштабная. Возможно, из-за того, что мир глобализирован, из-за того, что там стало много каких-то игроков, есть опять же Совет Безопасности ООН, есть определенная структура безопасности в мире. Ну, это я так пытаюсь понять. Какие-то мощные игроки, которые могут надавить, потому что практически во всех странах, ну, рынок мировой, он глобализирован, вообще говоря, есть много как сказать, все страны, они в итоге кто-то от кого-то зависит. То есть там основные есть игроки, это США, там Европа, Китай, допустим, ну там, ну, Россию, у России небольшой кусок мирового ВВП, ну, Россия, наверное, такой роль такая у нее именно такая военно-экономическая, скорее. Вот. Ну и я говорю, что вот очень интересно вот этот конфликт Израиля и Ирана длится, и он странный конфликт, так же как все СВО в самом-то деле странное. Поэтому, как бы, да. Вот. Да, там уже люди пошли купаться. Еще я что хотел сказать, что я смотрел, допустим, Хазина. И Хазин... Что люди голые пошли купаться. Чтобы их не заснять, надо немножко сдвинуться. Вот сюда, например. В общем, ну я сейчас буду заканчивать. Что-то костер особо не разгорается, в самом-то деле. Хотя сейчас он все больше и больше вроде бы горит. Ну, там еще какая штука вот в пользу того, что все-таки весь этот конфликт Израиля и Ирана дирижируется. В пользу этого, например, говорит то, что, о чем сказал Хазин в своем анализе небольшом. Он сказал, что странным образом цены на нефть выросли именно до уровней, которые и нужны США. То есть им сильно дорогая нефть не нужна, но сильно дешевая тоже им не нужна, потому что у них вот эта сланцевая нефть, сланцевые разработки, которые были, они там остановились полностью, потому что нефть стала слишком дешевой. И вот здесь цены возросли как раз там до 70 с чем-то там долларов, и вот этого как раз и нужно для вот этих сланцевой нефти там в США. Поэтому вот такая вот вырисовывается такое подозрение, что все-таки возможно вот эти удары Израиля, они каким-то образом американцами санкционировались, и может быть как бы в итоге они прямо и американцами были срежиссированы. Хотя прямых доказательств этого нет. Вроде бы как бы Трамп как-то там, как это сказать-то, не выказал активной поддержки Израилю, хотя вроде сказал, что мы там, если что, поддержим, но это было как-то так не очень активно. Так, пока на этом закончу, пока еще